Роздова Светлана Анатольевна. Это состоялось. Это так долго ожидалось. Десять лет за плечами усиленного труда, нелегких лет, сложных и не всегда самых удачных учебников, не самых удачных экспериментов и программ. Но это состоялось, и сейчас у вас в руках первый документ, который открывает вам дорогу в профессию, в будущее, во взрослую жизнь. Этот документ называется не просто аттестат зрелости. Есть такое образное выражение этого документа, аттестата полного образования. Не простая параллель, знаковая для первой школы, знаковые ученики заканчивают вообще в Украине в этом году учебный год. Десятиклассники нынешнего года выпуска пришли на изломе тысячелетий. Они пришли в школу в 2000 году. Они завершают первое десятилетие нового века. В такой необычный год с необычным словом, которым, может быть, не знали первоклассники, миллениумный выпуск. Они пока что последние у нас в школе дети, которые учились по десятилетней программе. Они, наверное, к счастью, каждой семьи и каждого ребенка успели до эксперимента. За ними следующие экспериментальные идут выпуски. Много всего за плечами, и мы уверены в том, что за 10 лет каждый из вас, уважаемые выпускники, почувствовал, что за удовольствием иметь хороший результат, или довольным быть собой, или сказать себе, что я реализовал себя, за этим стоит очень большой труд. Труд всех. Труд семьи, труд прежде всего самого выпускника и труд моих коллег, учителей, которые учили вас всем предметам, которые, которые учили вас и преподавали вам уроки и грамотной словесности, и преподаватели русского языка и литературы, и преподаватели математики. И украинские словесники, которые играли особую роль, потому что государственный язык нужно было на особый уровень поднять. И преподаватели истории, и английский язык, и преподаватели естественных наук, физика, химия, биология, и преподаватели мировой художественной культуры, и преподаватели физической культуры, и черчения, географии, экономики, информатики. Учебный план у наших детей такой многообразный. Вы сегодня услышали в последнем параграфе приказа. Отличный ученик получает грамоту за особые успехи в изучении английского языка и физической культуры. Не просто то и другое. Физическое совершенство, отличные знания, большое здоровье, уверенность в себе, надежда на то, что вас поймут в школе, в семье и поймут в государстве. И государство будет ждать. Мы очень надеемся, что в этом году и через год, и особенно через пять лет вас всех будут ждать на предприятиях, в учреждениях, в организациях. Будут нужны ваши профессии, квалификация, рабочие руки. И мы от всей души хотели вам, вас вооружить к этому шагу, дать знания, научить добывать эти знания, учиться всегда и профессионализм и благородство сидящих вот здесь э, преподавателей, моих коллег, которые на протяжении многих лет и только с университетской скамьи пришли для того, чтобы сеять вечное, доброе, мудрая. Как не банальны эти слова и как не меняются отношения в обществе, а тот факт, что сзади в зале сидят очень много наших бывших выпускников, свидетельствует о том, что школа нужна. Ее ценности не, не, не вели в район, и поэтому сегодня от имени этого педсовета я в ваш адрес, уважаемые коллеги, говорю огромное спасибо и аплодисменты выпускников. Педсовет этот, кроме того, что он торжественный,